Игры про машины с зимним обновлением на телефон. В конце игра с мультиплеером. Сохраняй эту подборку, чтобы не потерять. Магаз Драйв обновили, добавили зимнюю карту, падающий снег и фейерверки к Новому году. Эта игра тоже получила обнову, добавили новые авто и зимние карты. Теперь здесь можно неплохо подрифтить по снегу. Игра про город Грозный, в которую добавили зиму. В этой игре можно выходить из машины и свободно гулять по городу и садиться в любую тачку на карте. Но самое крутое то, что в этой игре есть мультиплеер. Все эти игры я уже выложил к себе в телегу в шапке профиля. My friend can't stop playing World War Heroes, so I give a shot. Now I'm hooked. This World War II multiplayer shooter is packed with authentic weapons, vehicles, and thrilling battles. Join the fights, choose your sides, and experience intense gameplay. Download now and become a hero of World War II.